сейчас веду речь за ребят, которые э, представляют участковых категорию такую, ну, в старом понимании, да, но понимание это там у них полицейские, в старом понимании категория участковых, категория патрульных. Таких ребят там вот по списку 11-12 человек, и вот они не прошли эти станции. 10 из них не имели взыскания за предыдущий год. То есть работа. Э, мало того, что такое сельское участковое? Все, кто понимает в этом вопросе, знают, что в городе сложно людей человека надо участкового. А в, районе, в селе еще хуже, потому что этот человек жить должен там. Да? Он там должен каждый день быть. Поедьте сегодня из города в старую Кульну в качестве участкового поработать. Станислав. Я пос... Или в Я посмотрю, как долго вы туда поедете. Нужен там парень. Да? Может быть, этот парень не всегда звезды с ним похватает. Может быть, не всегда там, там и прочее. Но другого нет. Мы сегодня теряем все своих Все. Потому что они не соответствуют людям. А где гарантия того, что те, кто придут, первое, а, будут соответствовать, а, б, второе, что не поедут в Кременкево или Старый Пульно. Они поедут. Мы 10 лет, я этим вопросом тут занимаюсь, и за 10 лет нам 2 или 3 человека хлопцев привязали. Что, не давали жилье? Тогда -то? давали, дом давали, поросят давали, Кису давали, корм давали. Выкормил, до осени забил, перебрался в город, и уже все нормально, дежурная часть. Это сложно, это действительно сложно. А нам нужны эти плоды, нужны. Поэтому в чем суть этого обращения? Мы не можем, конечно же, с вами оценить работу аттестационной комиссии. Сказать право а одна или нет. Нам это сложно, потому что а, мы не знаем критериев, по которым эта комиссия работала, а мы не знаем, кого же они оценили в итоге. Может быть, действительно это так. Я только что предлагаю. Мы обращение выпишем очень аккуратно в адрес операционной станций. Где попросим, внимание, попросим операционную инстанцию еще раз вернуться к оценке возможностей этих людей. Попробуйте их еще раз да, послушать. Да, участковых и патрульных еще раз послушать. И потом уже принимать решение. А есть там фамилия список? Есть, есть этот список. Есть этот список. Он у меня на столе. Но, значит, коллеги, ну, этот список сейчас вырастет. Значит, смотрите, что там 11 человек, но, к сожалению, э, раса есть. есть да? Скажите, пожалуйста, сколько человек сегодня поехало, по всего поехало сейчас у нас апелляции проходит мы сейчас точно не можем согласиться не, не знаю, знаю. Белик, это творческий Его... процесс мы, я не думаю что мы должны указывать фамилии посмотрим да спасибо я да, я знаю. Знаю. да мы, э, друзья, мы просто попросим я же еще раз говорю понимаете мы не можем подвергнуть сомнению работу институциональной самой нам трудно и мы не можем Сказать, что нет, эти люди достойны. Мы просто просим операционную, еще раз применим тех, кто не прошел аттестацию. Поэтому автоматически, кто не прошел аттестацию, все попадут в операционную. Мы просим операционную комиссию снимать отнестись к тем людям, которые не прошли аттестацию. Чтобы мы не указывали фамилию, что вас тут не меняли, что ловило, Сидорова или Петрова или Иванова. Нет возражений, коллеги. Есть возражения? Люди, пожалуйста, пожалуйста. Мы вчера наверное, разбирали на комитете, и я еще раз хочу вам сказать, что это не наша компетенция, потому что это компетенция вот, э, органов милиции. Если человек не прошел аттестацию, значит есть апелляционное право подать на пересдачу, есть апелляционный суд, который должен э, рассматриваться. Я не хочу сказать, что участковый у нас плохие или хороший, но я вам хочу сказать, Владимир Павлович, от того, как участковый напишет первый протокол, судья у нас его або, за, або оставляет за гратами людину, або не Значить, якщо вони не пройшли цю адістаційну цю, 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 комісію, значить була десь причина. Я не хочу їх е, оправдувати, але я знаю точно, що є села, які до мене теж іноді звертаються, що дзвониш до того, де у бабушку обікрали, дзвониш того участкового, він не виїжджає. Якщо дзвонить, що мій сусід продає наркотики, він буде. А знаєте, чого він буде? Бо там треба щось заробити полу того сусіда. І ви знаєте, що я вам хочу сказати? Що якщо вони проходять... Значить, ці люди е, проводять їм для того, що я так чую, як держава каже, що вона повисить заробітну плату вже участкові, не 2, 2 тисячі буде отримати, 8, да? а буде 8 тисяч отримувати. А за 8 тисяч я хочу, щоб мій участковий знав все-таки е, і право, извините, е, як його. Головне право, щоб він знав, щоб він умів написати той самий протокол. Бо вібо, Владимир Павлович, ми всі від зуми і від тюрми, ми не застраховані. І від того, що я завтра або, ви, або я або мої діти, або не дай Бог, то кожен з нас напишу там протокол, що вони розкрав, що Ні. Так, я вас розумію, Владимир Павлович. Ви розумієте? Так я вам кажу, це не наше право. А если придут новые молодые за 8 тысяч, я думаю, у нас в помне села есть молодых людей, которые тоже могут за 8 тысяч, а они приходят, наконец-то концов повыучивают, а потом, наверное, если они не пришли до них, напевно, есть какие-то причины. Я, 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 коллеги, я хочу, чтобы вы понимали, каждый из нас, и это правильно, имеет право на собственное мнение, и надо это принять. Я просто не комментирую, но а не Это нормально. Если мы жили с вами с одним мнением, было бы лучше. Потому все правильно. Мне свое мнение. Я рассказал вам свое мнение. Я не исключаю, что еще какие-то мнения будут. Самое главное, что я тоже мог быть поддержать ну, ладно, но я боюсь того, что завтра позвонить некому. Если мы сегодня звоним плохому, то завтра некому будет позвонить вообще. Как вариант. Но ну, а повторяюсь еще раз. Повторяюсь еще раз, прошу понимать, мы не говорим о том, что мы оцениваем работу комиссии аттестационной, права на неправа, мы этого не делаем. Мы не говорим, что хороший или плох Милиционер, который прошел или не прошел в аттестацию, мы этого тоже не говорим. Мы просим операционную станцию еще раз, собственно говоря, вы выполнить работу, еще раз вернуться к теме uh, повторной оценки этих животных и, и да. Уважаемые коллеги, я ставлю в силу того, что было два я ставлю вопрос на голосование. В силу э, пользу, пользы с нахальством ставлю сначала на обращение, что мы голосуем, кто за то, чтобы... Описать обращение в той редакции, которую я ему предложил. Прошу проголосовать. Во все это да, спасибо. Да. спасибо. Кто против? Да. Раз, два, три, носочки, шесть. А сколько против? Четыре. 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 Есть. Спасибо большое. Кто воздержался? Раз, два, три, четыре. Четыре, четыре. четыре. против, четыре воздержались. Двадцать девять голосовали. Носочки решение принято. Уважаемые коллеги.